Так, доброго ранку, доброе утро. Еще есть футбола. Так, ну, начну с вчерашних матчей. Оболонь, Бравар, Ковалевка. Ну, Ковалевка была лидером, фаворитом. Они сейчас в хорошей форме и состав поярче, денег больше. Оболонь такой скромненький клуб. Ну, и то молодцы, сколько в премьер-лиге выживают. В нормальные времена по ним вылетели б уже давно. Ну, сейчас они такой полусередняк. А Болонь, муж мужа сына отбивались и выстрадали свои очку. очку, одно очку. Я еще помню, когда было... За победу только два давали. Поэтому много было договорняков. А сейчас за победу дают три. <coughs> так, сегодня матчи. Сегодня матчи. ЛНЗ, Кудровка. Ну, будет битва, не будет легкой прогулки, но я думаю, тяжелая победа ЛНЗ, 1-0 там, 2-0. Вере, Скарпаты, Львов. Мне нравится, что Кудровка, она бьется в каждом матче. С ней там все гигыкали, но они просто рубятся и все. Там этого мобилизовали, говорят, Гармаша. Да я думаю, ничего страшного, в Медиалиге будет играть <клево> поставить задачу для ЗСУ, кашля то а и все. Денис Гармаш. Будет как... Алиев же тоже служит. Он стелка его вязали на кубике. На капоте там танцевала. <клево> Ходит с банкой пива везде. <клево> так всю свою карьеру проходил. Верес Карпаты. Львов. О, ну битва. Это... <клево> Захидняки будут биться: Волыняне, Полесье и этот Карпата. Да фиг его знает, ближе ничья. Завтрашние матчи прокомментирую завтра. Серия Эй. Ну, как и предполагал, такая тяжелая победа Кома. У Сосова тоже было 2-3 момента. Они их не забили. Стопудовые были моменты. Сами виноваты. Ну, кома, молодцы, видите, вот сейчас табличку нажмут. Табличка, кома. Ну, шестое место, но они от первого отстают на три очка. То есть, кома в трех очках от первого места. Так, сегодня матчи. Так, сегодня. Парма Удинезе. Ну, Парма может выиграть сегодня. Будет тяжелый матч, либо нича, либо победа Пармы 2-1. Жену Верона. Ну, Дженуа новый тренер. Будут умирать. Ну, я думаю, сегодня Дженуа выиграет. Ювентус Калери. <coughs> да, ну, я думаю, Ювентуса победа 2-0 не обсуждается. Милан Ватсо, О, центральный матч Тура. Если будет свет, вечером посмотрю. Я люблю просто Лациаля. Милан просто отвратительный сейчас. Хоть они там одни из лидеров. Но сейчас серия в этом году просто смешная. Да потопленный примитивный футбол. Милан Лацо. Да ближе ничья. Ла Лига. Ну вчера да, этот Хитафе Эльчи, как я и предполагал, была рубка. Хитафы это на мелком фоле зонный прессинг командный по всему полю. А Эльче сейчас команда в полном порядке. У Эльче было три момента, не забили. А Хетафы свою одну ковырялку почистили, забили. Тяжелая победа Хетафы. Сегодня матчи. Мальорка Асасуна. Да будет битва ближе ничья. Барселона Алавес. Ну, я думаю, Барселона выиграет сегодня 4-0. После поражения они будут на Алависе зло сг... сгонять. Водичка. Так. Как боксы по пополоскал и сплюнуть надо. Леванты, Атлетик. Ну, будет битва, ближе ничья. Леванты дома нормально. Атлетика Мадрид, Ариала Лавьеда. Атлетика Мадрид 2-0. А может и 4 если настроение будет у них. Так, Апель. Мой любимый Апель, Апель. Кто успел, тот и сель Прокатись на нашем Апель. <coughs> Бренфорд Бернли. Сегодня поздно матчи начинаются. А то они обычно в 14.30. <coughs> так, ну... Это Бернфорд, Брэнфорд, я думаю, бахнет. Тяжело, но выиграет. Сандерленд, Бормут. Ну, будет битва, коты, коты, будут пытаться выиграть. Бормут тоже неплохой. Ближе ничья. Мансити, <coughs> Лиц. Ну, будет битва. Я думаю, Мансити выиграет сегодня 2-1. Лицу тоже уже да, дальше проигрывать некуда. Хорошая команда. Ириски, Ньюкасл, Юнайтед, Эвертон, Ньюкасл. Ничья ближе. Тоттенхэм, Фухем, 10 часов. Ну, дерби, <coughs> лондонская, традиционная. Я думаю, Тоттенхэм сегодня дернет. 2-1-3-1. Немецкая Бундеслига. <coughs> Ставки это зло. Боруссия, Менхед Гладбах, РБ Лейпциг 0-0, как я говорил. <coughs> Обе команды сейчас в порядке. Ничья была, она очевидна. Ну, редко, когда в Германии 0-0, то обычно 3-4, 5-5. Унион Ханденхайм сегодня. Ну, я надеюсь, что Унион сегодня выиграет 1-0. <coughs> Бавария Сан-Паули. Да Бавария 5-0 они свои после разгрома в Арсенал. Но Арсенал их просто унизил. Арсенал сказал, что вы никакие, отодрал задницу и помазал членом по губам. Вот это, что я видел. Арсенал, Лондон, Бавария. Сегодня все деньги мира на Баварию. Вердер, Кёльн. Да Вердер будет пытаться выиграть, Кёльн будет отбиваться. Либо минимальная победа Вердера 1-0, либо ничья. Хофенхайм, Аусбург. Ну тут может быть веселье, может быть тотал то больше. Хофенхайм такие, что пруцию игру. Я думаю, Хофенхайм выиграет дома. Они такую игру не отдают обычно. Байер, Боруссия. У центральный матч тура стоит посмотреть. Обе команды в неплохой форме, особенно Байер. Надеюсь на победу Байера 2-1. И Лига-1. Ну, вчера Рен выиграл, как я говорил, у Месса. 0-1. О, 18-0 Монако ПСЖ. Буду смотреть. Крутой матч. Может быть и ничья, либо победа ПСЖ. 3-1. Париж ОСР. Надеюсь, Париж сегодня выиграет. Неплохая команда. Набрали ход. Надо выигрывать. <coughs> Марсель Тууза. <coughs> ну, я думаю, Туузе будет сегодня Кобза. Марсель их вынесет сегодня. Ну, как обычно. Там 3-0, 4-0. Так. И что там у нас по Бенфике? Там же наша украинская Бенфика. Бенфика сегодня будет играть в гостях с Националем. Что там Националь? <связать> Где этот Националь? Бенфика на третьем, Националь на десятом. Трудно сказать. Надеюсь, выиграют. Ну, у этого, что у Маурини они такой играют в футбол. 4-4-2 от, <связать> от оборонки. И Трабзон Спор. Сегодня будет принимать конью спор. Ну, надеюсь, выиграют. Я думаю, они сегодня конью спор не отпустят. Надеюсь, наш Зубков будет хорош. Ну, а так, в принципе, все. Добавить нечего, как обычно, на 10 минут.